Моя мама очень любит улыбаться, потому что ей я нравлюсь. Ну, я больше люблю свою маму больше, чем конфет. Моя мама похожа на цветик-семицветик, потому что она все мои желания исполняет. Меня мама поддерживала, когда я один раз боялся в школу идти. Она никогда не жалеет денег, чтобы у меня было хорошее образование. Моя мама, мне кажется, что у нее есть какой-то секрет. Я пока его еще не разгадал. Мне кажется, мамой быть тяжело, потому что иногда тебя не слушаются дети. Я маму раду, когда коляску с братиком вожу. Называю я ее подснежником, иногда цветочком, иногда ягодкой, иногда ласточкой, потому что она такая милая. Я желаю, чтобы мама очень хорошая была всегда и никогда не болела.